Добрый день, дорогие зрители и гости канала. Сегодня воскресенье, 24 марта. И сегодня Холика Даган. Будет сжигание Холики. Вот тут он. Существует несколько легенд про сжигание Холики, но я вам расскажу одну из них. Согласно легенде, демоница Холика, сестра короля Хираньякашипу, злого правителя, который властвовал над каждым ему поклонявшимся человеком. Сын короля Прохлад перестал его почитать и стал поклоняться богу Вишне. Тогда король приказал Холике убить Прохлада. Она, обладая даром не гореть в огне, уговорила его взойти на костер и, взяв его на руки, пошла вместе с ним. Но Прохлад начал петь гимны богу Вишну, и Вишну его спас, а сама Холика сгорела. Индийцы в память этих событий во время гуляний сжигают чучело Холики на костре. Местные жители приходят вот так молиться. Ну, моя свекровь сказала, что пенджабцы не молятся, а молятся другие, как сказать, другие сословия, что ли, как их сказать там. Все оделись в красивые одежды. Обязательно должно быть присутствовать оранжевый цвет. Молится, чтобы было в жизни все хорошо, чтобы был хороший урожай и чтобы все были здоровы. С этой стороны девушки доделывают ранголи. Бегают, тоже хотят делать ранголи. Но это ранголи еще, наверное, не до конца. Вот так вот надо. Эту ниточку они должны вокруг прокрутить. Понятно. Сейчас придут с этой стороны. Сейчас придет много таких семей. Пришла еще другая семья помолиться. А тут привезли разные причиндалы, чтобы для музыки. У них будет диджей и танцы, наверное. Вот они привезли разные причиндалы. Эти местные говорят: давайте снимайте, снимайте, смотрите, какая тут красота, вон там ранголи. Обязательно все должны быть босиком. И те, кто делает ранголи, и те, кто молится. Вот уже ранголи такие красивые, с цветочками. Так, кто там на меня кидает уже? На меня уже кидают шарики. Быстрее к себе домой, потому что уже шарики кинули, чуть в меня не попали. Ой, надо прятаться. В дни холи я 2 дня сижу дома, никуда не выхожу.
Написали Холи на хинди. И дальше с цветочками еще раз украсили. А вот малышка тоже делает ранголи. Можно было бы сходить, конечно, посмотреть, как в каждом дворе, но я боюсь, что на меня накидают шарики с водой. Так что не пойду, хватит мне вот этого Холи. Еще женщины пришли. В красивых одеждах обязательно. Так, теперь этот встал сюда. Все встали, кому не надо. Все, тут же закончилось. Я у свекрови поспрашивала про праздник Холи. Она, как всегда, недовольная. И говорит, эти люди все время говорят матершинные слова, а тут еще делают пуджу. Какие-то, говорит, странные. Это Джоти с младшей дочкой. Джай с друзьями пошел обкидывать. И кладут в ведро. С друзьями, вон, две уже набрали, пока еще мало. Пришли все его друзья. Привет. Привет. Порвоби Боля, привет. Привет, Боля. Привет. Так, всех друзей его тоже научим говорить привет. Вон я тебе дала, Джай, пакетик дала, если надо. Нет? Как хочешь. Все, пошли опять прогуляться. Вот у них и все это радость. Всех пообливать, покидать шарики. А я прячусь дома, чтобы меня не облили. Я говорю, будь осторожна, на твой телефон как бы не закинули шарики. Я говорю, хорошо. Наконец-то дождались, когда будут сжигать Холику. Время 10:30. Теперь сжигают. Вятик со своими друзьями тоже тут что-то наигрались в Холи, набрызгались, накидались шариков. Музыку хорошо, что наконец-то выключили, уже уехал диджей, а то с 4 часов, наверное, до 10 не выключив музыку, она звучала, аж голова опухла. Хотя я индийские песни люблю, но не такой громкости, как говорится. Что как прохладно. Костер горит, который олицетворяет Холику. Джай со своими друзьями стоит. Время уже 10:30. Потихоньку она разгорается. Костер горит веселее и веселее. К нему подложили вот эту полку.
Уже от такого расстояния уже тепло. Видите, как сильно горит. А тут рядом провода, деревья. Все на авось. Там, кстати, там еще какой-то провод. По-моему, кабель. Короче, все на авось, как говорится, да? Авось повезет. Уже на таком расстоянии чувствуется жар. Так, огонь все выше, выше. Тут прибежал мальчик, которых тоже... Hello, happy Holi. आप भी जोर से बोलो हैप्पी होली। हैप्पी होली। हाँ। Этого мальчика зовут Ади Чоудхари. Это тоже готовый. Он тоже подписчик. И его мама тоже делает видео на YouTube. Поэтому мы друг на друга тоже подписались. Ой, огонь все выше, все жарче. Не, कोई बात नहीं करियो, я मुझे नजर आ रहा है. Это точно кабель. Ну, индийцы, конечно, такой рисковый народ, я бы сказала. Так, это у нас чоли, которые еще зеленые и в этом внутри. Их вот зажигают на холе, чтобы был хороший урожай. А потом вот почистят и приготовят обед. Костер потихонечку догорает. Завтра будет праздник красок. Все будут мазаться красками, брызгаться цветной водой, шарики бросать будут. Сыночек у меня там с друзьями идет. Он в красной майке, этой футболке. Рядом тут же машина стоит. Индийцы все смотрят. Все смотрят на тот провод. Все сгорел. Я пошла домой, потому что ждать не буду долго. Когда он весь, прям весь догорит. Время уже, наверное, 12 час. Уже 12. Все, счастливого Холи. Они делают пуджу, проходят вокруг костра, чтобы все было хорошо, чтобы после вот сейчас сгорит, завтра, послезавтра, после Холи будет сбор урожая пшеницы. Очень горячо, поэтому все они вот лицо прикрывают. Все. Костер сгорел. Поджигает вот это вот чолья. Сказали, что там 70 килограмм дров, то есть вот этих деревяшек сгорело. Спасибо за просмотр. Всего вам наилучшего. До свидания. Фирмиленге.